Начальник УМВС України в Херсонській області, генерал-майор міліції Валерій Літвін провів спільно з освітянами та представниками засобів масової інформації круглий стіл на тему «Насильство в сім'ї, підліткова злочинність, можливі факти зловживань у навчальних закладах. Проблема дитячої злочинності завжди существувала і буде существувати. Я считаю, що при этом кожен з нас для себя відповідати на вопрос: а що я зробив для своїх дітей, для тих, які рядом с нами, щоб их їх тюрми? Хотя бы несколько судеб, которые мы убережем от тюрьмы, я вам скажу, что они будут нам вечно благодарны. В 2011 году количество преступлений, совершенных несовершеннолетними или с их участием, увеличилось. Это не говорит о том, что милиция стала хуже работать, просто мы стали лучше раскрывать преступления, в том числе и в молодежной среде. Реально никто не может сказать, и я тоже, сколько же совершено преступлений несовершеннолетними в общей массе еще не раскрытых преступлений. Приведу статистику. Значит, среди преступлений, совершенных несовершеннолетними, преобладают кражи. Их совершено в прошлом году 165, 7 грабежей, 3 разбоя, 3 завладения автомототранспортом, одно хулиганство, одно умышленное убийство. Можно пытаться объяснить рост преступности и социально-экономическим положением, отсутствием занятости и мест досуга, детей, секций, кружков, спортивных площадок. Но главное то, что. Вложили в воспитание и формирование ребенка его родители, детский садик и школа. Первоочередными задачами, определенными главой государства, правительством страны и губернатором области, есть профилактика детской преступности, соблюдение прав и законных интересов несовершеннолетних. Я со своей стороны всячески стимулирую работников милиции не только раскрывать преступления, но и заниматься профилактикой среди детей. В декабре прошлого года руководящий состав УВД и, и органов области закреплен за всеми учебными заведениями области. Руководители должны ежемесячно, каждый третий четверг, посещать эти учреждения, проводить лекции, обмениваться информацией с педагогическими коллективами. К сожалению, то, что мы сейчас имеем, оно не соответствует моим требованиям. Я думаю, что... В конце месяца я разберусь с теми руководителями, которые не выполнили мою команду, они будут наказаны. Я думаю, что с марта месяца эта работа будет намного плодотворной. На сегодняшний день на учете находится 700 несовершеннолетних из них учеников средних учебных заведений 459 учащихся в пТУ 55, работающих 29 несовершеннолетних, которые не учатся и не работают 157 учеников школ-интернатов 49. Находятся на учетах несовершеннолетних по категориям, освобожденных от наказания с испытательным сроком 280, освобожденных от наказания с применениями принудительных мер воспитательного характера 4, освобожденных от наказания на основании актов амнистии 6. Поверьте мне, что силами одних работников милиции не удастся обеспечить профилактическую работу среди детей. Я считаю, что ответственность за детей во время воспитательного и учебного процесса, это примерно с 8 до 15 часов, возлагается непосредственно на воспитателей, педагогов и учителей. Негативным примером можно привести последний факт пропажи 11-летней девочки в городе Херсоне, которая 26 января ушла в школу и домой не вернулась. Только работниками органов внутренних дел в течение трех дней в выходных с пятницы по понедельник осуществлялись меры по установлению места ее нахождения. Никаких инициативных мероприятий по ее розыску ни со стороны администрации школы 56, ни службы по делам детей Суворовского рейсполкома не принималось, несмотря на то, что она находилась в школе на внутреннем учете. Тільки на четвертий день понедільник її міста нахожіння встановлено і вона возвращена к матері. Детальніше дивіться про це у наступних програмах. Новин, що вийдуть у понеділок.